Ну що, ви заслухали інформацію. ми з вами, Я виносив питання на сесію і в школі беседували. Ми хочемо поставити в школі пластикові вікна. І я думаю, що всі були согласні. Може бути якісь пропозиції, Ну, У мене таке предположение. Да, Мы знаем, что в школе у нас уже, видно, скоро повыпадают. Да, да. Ну и мы решили значит, ставить там пока окна, сделать этот проект. Значит, смета готова у нас уже в районе там на это все. Туда подключен и район наш, район имеется в виду. Они уже смету приготовили там. Ну и наш с вами вклад должен быть, имеется в виду, собрать то, что, наверное, про ООН были деньги, бюджет, ну и должны поучаствовать, как говорится, родители которые детки учатся в школе. И потенциальные родители, дети, которые еще в садике, и бабушки будут. и дедушки, которые хотят, чтобы... Все социально-редповедальные особы, все социально хай, принимайте участие. Мы должны социально мобилизировать громаду все-таки и всех объединить и привлечь к этому проекту. На первый взгляд страшно. Если вот забрать все 230, то громада должна собрать 15 тысяч. Мы сегодня с утра были в Кондратовке. Это повергло народ сразу в шок, и все начали...